Друзья, вы знали, что балтийская прусская языческая традиция и валлийская кельтская традиция связаны между собой? Это было в свое время открытием для меня, с одной стороны, а с другой стороны объяснением своего духовного пути, почему я, не покидая одной традиции, заинтересовался другой, и в итоге возвращаюсь сейчас к тому, с чего начинал 6 лет назад. Я буду об этом рассказывать на канале Магия прусских рун и на новом канале Каир Гвидион, где я рассказываю именно про валлийскую традицию. Но в целом я чувствую, что весь следующий год будет посвящен именно этой связи. Как мы можем сравнивать, находить общие вещи в той или иной традиции, и как в целом видеть, как языческое мировоззрение проявляется в разных традициях, о которых мы знаем, и показывает нам общечеловеческие ценности: взаимопомощь, взаимопонимание, любовь к природе, взаимную поддержку, то, что никогда не меняется и остается частью нас, как людей. Так что впереди у нас новые исследования, впереди у нас новые достижения, новые знания и прорывы. Так что оставайтесь с нами и узнайте намного больше о связи между разными культурами, между разными языками. Узнаете, почему Толкин, который был пруссом по происхождению, так сильно увлекался валлийской традицией, что даже образовал один из эльфийских языков от древневаллийского языка. Но при этом в Средиземье очень подробно показал Пруссию как страну темных лесов. Это только часть тем, о которых я буду говорить в следующем году. Сейчас, в декабре, весь этот план только формируется, но нас ждет большое увлекательное путешествие. Так что готовьтесь, набирайтесь терпения, и скоро у вас будет очень много интересных видеорепортажей из Темнолесья. До встречи!